Ми повертаємося до студії, продовжуємо нашу розмову. Наш гість один із найбільш популярних у соцмережах українських політиків, народний депутат Борис Філатов. Пане Борисе, я вас вітаю ще раз. Доброго ранку знову раз, доброго. ми говорили про опозицію, про ситуацію у Верховній Раді. Давайте все ж таки повернемося до теми болючої теми змін Україні, Наскільки вони все ж таки на часі і можливі? А що сьогодні їм найбільше заважає ось цим перетворенням? Ну, Ми вже говорили с вами о том, що. В первую очередь, непрозрачная, непубличная политика и в вопросах назначения правительства, и в вопросах распределения парламентских комитетов, она соответствующим образом экстраполируется на общественные настроения. Ну, мы видели да. подию в Виннице, как результат, напевно. Да, и как люди на это реагируют, то есть люди в какой-то степени где-то уже и разуверились, поэтому парламент должен начинать работать. И мы как правая конструктивная оппозиция, проукраинская, еще раз подчеркиваю, в первую очередь не хотели бы превратиться, знаете, так в маргиналов, которые только бегают по залу, там с кем-то выясняют отношения, то ли со спикером, то ли со своими политическими оппонентами. Мы настроены конструктивно поддерживать правящую коалицию в соответствующих инициативах и при этом, естественно, предлагать альтернативу в тех вопросах. Ну, есть вместо оппозиции, когда не только против, але и свои конечно, варианты. Да, они жить по принципу баба яга против. Но парламент должен заработать. И я вам скажу так, что э, у меня есть определенного рода оптимизм. То есть люди видят телевизионную картинку, им кажется, до да, конца концов, когда они уже между собой разберутся и рассядутся по креслам. Вот вчера была погоджа рада и на ней достаточно конструктивно уже обсуждались различные вопросы. То есть... Э, дальнейшего планирования, каким образом будет э, функционировать парламент. Есть большое количество законопроектов уже подготовлено. Так, до чего договорились? А может, это что-то хорошее, чего мы ждем, вот, на самом деле? Ну, я вам скажу так, начиная от политических вопросов, они должны в ближайшее время рассматриваться, связанных с участием, например, Украины в СНГ, с теми же самыми минскими договоренностями и заканчивая вопросами экономического плана. То есть есть соответствующий календарный план, еще как бы некоторые шероховатости будут условно дотерты и парламент должен работать. Я вам скажу, что Парламент вот он складний, він різноплановий, але тим не менее, знаєте, в ньому немає розділення на и чужої. Це парламент, де є и і нове. І как нове, якби бы, превалірують, є такий оптимізм, задор, тобто люди хочуть менять страну. А змінять чи правда, дивіться, реформи, це таке вже слово наболіло. А скільки шансів, що вони таки почнуть працювати і спрацюють головне, бо є ризики і бунтів соціальних невдоволення, якщо зміни не пройдуть. Ой, я вам скажу так, что вот самый был болезненный вопрос во время моей предвыборной кампании, а я избирался мажоритарщиком и вытоптал свою победу буквально ногами по подъездам и дворам. Вот вопрос, на который мне было стыдно смотреть людям в лицо, в глаза и отвечать, и на который я не знал ответа, как прожить на пенсию, например, тысячу гривен. Поэтому ну знаете если не будет в стране реформ то и страны не будет и народ у нас до такой степени он великодушный и долго долготерпели... терпеливый что наверное он потерпит еще Но ми повинні дати народу альтернативу, і в першу очередь эта альтернатива, якщо люди будуть понимать, що вони должны далі затягнути пояса. Та Вот давайте, Ви сказали, що народу справді терплячий, Ми можемо зараз дізнатися думку самих українців чи готові вони довго терпіти, якщо цих змін не станеться. Діті дам прогноз. Я думаю, що люди давайте. не готові довго терпіти. От зараз ми це перевіримо. Прошу, будь ласка. Нам уже так затягли пояси, що далі нікуди. Хай олігархи проживуть на тисячу гривень, поки не здохнемо. Ну, готові чекати, аби ж тільки не дуже довго чекати, щоб дочекатися нам. Як ждати, затягнувши пояси, на себе надіється, на страну нічого надіється. Як довго? Ну не знаємо, де -то года два, не менше. Дякую. Будемо чекати. А що робити? Нам же нічого робити. Будемо чекати. Не так довго, ну. Будемо чекати. Якщо дійсно вони будуть, то звичайно затягнемо і будемо чекати. Треба це перетерпіти якось, от, і поки що, ну не знаю, менше року посидіти, не висовуватись, от, а потім все буде ну наладиться, все на краще буде. Дуже довго Готує? Готуємось до третього майдану, морально. Чесно кажучи, ми ладні чекати, однак ми маємо бути впевнені, що це відбудеться. Головне розуміти, що це відбудеться колись небудь і. Будемо сподіватися, що, що в перспективі, яку ми можем, можемо відчувати, та еквівалент часу має бути певний. Ну, бачите, практично дослівно, з того, що ви казали, напевно, це відповідає загальним настроям, як ви щойно сказали. Да. Як ви думаєте, люди були готові, ми почули думку, чекати до третього майдану і психологічно до нього готуватися? А це реально зараз? Ну, я вам скажу так, так, да, дійсно лінмотів. Тобто люди готові чекати, але при там недовго. Я все-таки хочу надеяться, и мы будем для этого прилагать все усилия, чтобы третьего Майдана не было. Потому что третий Майдан страна не переживет. И более того, я общаюсь же со всеми комбатами, и у нас достаточно близкие, теплые отношения, и людьми, которые принимали участие в антитеррористической операции, сейчас избраны в парламент. Я вам скажу: вот из людей как бы боевых, военных, никто Третьего Майдана не хочет, не желает, и все категорически против этого. Есть разные настроения там в администрации президента, Петра Алексеевича пугают добровольцами о том, что завтра будет чуть ли не военный переворот и все остальное. Я просто знаю такие настроения. Но вот я совершенно ответственно заявляю. Серед людей, которые не мали отношення непосредственно к бойовим действиям, третього майдана не хоче ніхто, бо це розпорошує сили. Я так розумію, і від ситуації на сході забирає тих, хто міг би обороняти країну всій частині. От дивіться, ситуація на сході скільки часу треба, щоб її владнати. Бо сьогодні ми маємо день тиші і мінські перемовини, результати, яких ми сподіваюся, дуже скоро дізнаємося, і вони нас хоч трохи заспокоять. Скільки тут э, треба чекати для владнання? Ну, я вам скажу так, что как человек настроенный конструктивно, вот в чем я полностью согласен с Петром Алексеевичем: это с тем, что если э, наши северные соседи, бывшие русские братья, заберут э, свои э, войска из так называемых народных республик, то этот конфликт, это вооруженное противостояние закончится достаточно быстро. И в чем я опять же согласен с президентом и правительством, это с тем, что Украина прекратила содержать эти как бы, раковые новообразования, и не потому, что это был какой-то страшный план и все прочее. Я вам скажу так, по объективным даже причинам мы были не в состоянии содержать и выплачивать туда соответствующие как бы, денежные средства, потому что в любом случае это разворовывалось, в любом случае это использовалось на финансирование террористов, а не только на то, чтобы поддерживать какой-то минимальный социальный уровень для наших граждан. Вы сказали, что это может закончиться, как только Россия выведет войска. Насколько Далеко готовий зайти пан Путін. Він ще е, відчуває реальність і зв'язок із нею. Чи все ж таки е, він намагається так залякати світ, е, намагається показати свою силу? Чи він не відчуває, що відбувається насправді? Ніхто цього не знає. На самом деле этого не знає ні Петр Олексійович ні Барак Обама, ні Меркель. Е, які живуть у путіна в голові. Е, Так, я... можливо, це розрахунок. Я вам скажу так. Ну, я просто ж как бы находился в ситуации, связанной с разжиганием сепаратизма с самого начала, еще с момента назначения своего на должность зампред ОГА в такую сложную область и ключевую, как Днепропетровск, Днепропетровская. И я просто абсолютно уверен, и у меня были ну, различного рода разговоры, контакты с российскими политиками. У Путина есть несколько сценариев. То есть ему просто приносят папочки. И если в начале у него был сценарий общей дестабилизации, естественно, в Днепропетровске, в Одессе у него этот сценарий не смог быть реализован, он начал использовать другой сценарий. Какие это сейчас сценарий? Ну сейчас, насколько я понимаю, насколько я осведомлен, в том числе Россия абсолютно подлым образом пытается нас затянуть в обратное финансирование так называемых народных республиков, республик. республик в том числе разыгрывая карту наших военнопленных. Uh -huh. У меня есть такая информация, 100%, если вы знаете, мы достаточно много вместе с центром Владимира Рубана освободили наших людей, порядка 500. Это больше, чем все СБУ, вся военная контрразведка вместе взятых. У нас есть контакты как бы с той стороной, и сейчас обмены не происходят, в том числе потому, что русские запретили. То есть они реально поставили блок. Цены весково складываться самофинансово. Да, это финансовая как бы, составляющая. Путин не собирается содержать эти так называемые народные республики. Ну, это абсолютно уже понятно и в связи с общей экономической ситуацией в России, ценой на нефть. Поэтому он пытается нам их как бы перепихнуть. В тому числі іспользує стульцинічний методи як розмін свої напрямки. Що ж, пане Бориса, на цьому ми поки що зупинимося, оскільки будемо чекати сьогодні розв'язання ситуації в мінську, як будуть розвиватися там перемовини, отримуємо перші результати. Я думаю, що щось таке стане вже більш-менш зрозумілим. Що ж бажаю усім нам сьогодні не просто мирного неба, а хороших перемовин, і аби результат нас задовольнив. Дякую вам, що сьогодні зранку до нас. Дякую.